Про балкон мечты я узнала через контакт, смотрела отзывы, как делали балконы и решила заказать. Вот результат мне очень понравился. Потому что сделал сосед мой наверху, кстати, живет, который делал мастер. Сделал, молодец, Денис, нравилось мне. На будущее хочу вот здесь поставить диванчик раскладной, чтобы можно было сидеть, отдыхать. Утром проснешься, свежий воздух, с чаечком, с кофеечком вышла.